решили с супругой с моей во время прогулки пожечь костер. Посидеть. Поболтать. Взяли 2 картошины из дома. Купили креветок каких-то. Вот. И будем отдыхать. Сейчас прогулялись по берегу моря. Теперь надо посидеть, попить чайку за костерком. Единственное, что не взяли, так это бумажку. Нашли чеки. Вот из магазина, будем надеяться, что разожжем. Нормально. Ветки сухие, я думаю, возьмутся. В принципе, видео ни о чем. Просто захотелось вместе с вами тоже провести этот день. Поэтому, если интересно такое видео, то смотрите. А не интересно, так закрывайте и смотрите что-то более информативное. Но я вот, если вам интересно, приглашаю вас с нами посидеть вот за костерком, поесть креветок, попить чаек. Вот. Расслабиться, так сказать. Послушать курлыканье возвращающихся птиц. Да. Ну вот, отлично. 2 чека и костерок. Сняла? Угу. А, ты еще снимаешь, да? Можешь сказать, что мусор лежал уже в костре. Да. Мусор лежал уже в костре. Но и мы не стали его оттуда вынимать. Сожжем. Надо место заснять, вам показать, в каком месте мы с вами сидим. Это песчаные дюны Балтийского моря. Это само море. Это все находится в 15 минутах езды на машине от нас. Километров может быть 10-20. Ну, 15 минут в смысле не по шоссе, а так. Там с поворотами бесконечными. То есть не быстро ехать, если... По лесу кто-то гоняет на кроссовом мотоцикле и вносит диссонанс, да. Ну вот, костерок сейчас надо подложить немного. Вообще, если я правильно помню,
нас в стране вообще костры жечь нельзя в лесу, но вот я точно не уверен. Кстати говоря, вот кажется, что много дыма. На самом деле его не видно ниоткуда вообще, этот дым. То есть он выше даже деревьев не поднимается, вон. Это метра два наверх, и он как бы испаряется. То есть нас ниоткуда не увидишь, поэтому можно смело жечь костер, даже если это запрещено. Но это, по-моему, не запрещено. Вот, так что так. Скоро прогорит, и положим туда картошки 2 запечем на углях. Пока сидим, отдыхаем, тепло от костра идет. Когда дым идет, поделюсь с вами одним секретом. Когда на вас идет дым, нужно показывать дыму фигу и говорить: куда фига, туда дым, куда фига, туда дым. И дым от вас уходит в другую сторону. Это вот наука о выживании такая. Есть еще одна такое же средство. Надо говорить: дым, дым, я не богат, дым, дым, я не богат. И он тоже как бы понимает, что с вас в принципе взять нечего, и в другую сторону поворачиваться на других. Вот видите, я сейчас сказал, и он на мою жену, которая снимает, пошел, а на меня не идет. Это средство мало кто знает, но вот с детства я этому обучен, да, то есть нас вот учили, как правильно выживать, как правильно жечь костер, и это средство вот нам, так сказать, это передали по секрету. Вот так вот. Да. Сначала мы приготовим кусочки кальмаров. Так, вот мы их надеваем. Хватит на одну. Я думаю, что не хватит.
сделаем 3, протестируем. Так и так. Вот такая кальмаровая вилка. Сейчас мы поставим недалеко, чтобы она сначала дымком пропиталась. И когда жар пойдет, она же будет поджариваться. Вот так вот. Так. Вот такая получается косичка. В общем, не удержался я, пока костер горит. Я насадил королевскую креветку и жарю ее прямо над огнем. Фух. Дымище. Куда фига туда дым, куда фига туда дым, куда фига туда дым. Что-то не помогает. Дым, я не богат, дым, я не богат, дым, я не богат. С королевскими, это креветками. Дым, я не богат, дым, я не... Он все тоже понимает, видно. Он все понимает. Видать, в детстве работал, потому что действительно был не богат. Вот, тут около костра уже теплеет. Уже скоро поджарится креветка наша. Буду дегустировать. Мгм. Ну вот, вроде готово. Сейчас будем дегустировать креветочку. Пахнет океаном. Горячая. Может быть, ее не надо в ее панцире готовить? Не знаю. О, мягкое мяско. Я чувствую себя Робинзоном Крузо на острове. Классно. Шашлык из королевских креветок. Что может быть лучше? После рекламы смотрите продолжение программы «Смак» с Антоном Владимировичем и его каналом «Альтернативным образом жизни». В общем, пьем чаек, кушаем булочки. Чай очень хороший, с пряностями. Я еще туда брусничного сока плеснул. Вообще ляпота. Жалко, что все меньше и меньше людей ходят отдыхать таким образом
В советское время это была целая такая жизнь, целое направление. Там половина граждан Советского Союза, она ходила вот таким образом, отдыхала. Сейчас все сидят за компьютерами дома или спят. Вот и мы грешным делом тоже бывает пол воскресного дня дрыхнем, что не очень хорошо, потому что пропускается так много полезного времени, которое вот можно заполнить вот таким досугом. Всем советую. Ходите в лес, Ешьте булки. ешьте булки, пейте чай, делайте шашлычок, отдыхайте душой и телом. Все, пошли. Вот. Сейчас подогреваем булочки. Последняя креветка с той стороны. Попьем чаю и двинемся в обратный путь. Ай-яй-яй. О, какой-то экшен начался. Минутку, минутку. Уже хотел выключать, а тут булка горит. Спасайте булку. Ну давай, забирай булку-то. Ну все, я ее потушила. Ты будешь это есть? Да. Отлично, это Я полезно. буду есть скучную. На самом деле, Скучный Да-да. пирожок с картошкой. на самом деле, сейчас он опять загорится. Я тебя спасаю. Уголь, он полезен для желудка. Да. В малых дозах. Да. Совершенно верно. Такое вот 5-минутное небольшое видео, которое вы просмотрите, может быть, за чашечкой чая у себя за компьютерами. Вот. Вечерком после работы. В общем, спасибо, что были с нами. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал «Альтернативный образ жизни». У нас будет много чего интересного в будущем. Вот. Супруга вам махает рукой. С пылу с жару. Всем до свидания.